Как мы знаем из письменных источников, лучник мог выпустить в минуту 10-12 стрел. И не нужно было целиться конкретно какого-то противника. Вот когда противник стоял плотной массой, то достаточно было просто... Это тысячи стрел летели одновременно. И они этими стрелами засыпали. Там каждая стрела находила свою жертву. Не нужно було вести пліце одного. Народи говорять теж, які люди народжуються і помирають у муках. Проте вони повністю не зникають. Вони продовжують жити в своїх нащадках. Ось чому у нас, певно, тече крапелька Скіфської, крапелька сарматської, крапелька половецької крові. Недаремно ж і досі на українських вишиванках бачимо півників, олений. А у них був поліхромний стиль. Вот особенно Орсова и Алана, они пришли откуда-то очень глубоко из Азии, потому что у них в могилах находятся, находят и китайские зеркала, и изделия из нефрита, это излюбленный камень китайцев, вот. и бирюзу. И вот они очень часто в изображении э, на браслет, в изображении этих зверей э, делали бирюзовые вставки. Поэтому эта культура окрашена вот такой золотисто-бирюзовый цвет. Взагалі сарматський народ дуже цікавий в нашей історії. Ще в середні віки на картах византийцы часто писали на Украине «Сарматія». Вот сейчас у нас на Україні самый такой известный специалист по сарматам Александр Владимирович Симоненко. Вот занимается сарматами в Ростове-на-Дону, в Волгограде, потому что они жили, в общем-то, это территория савроматская, да, между Доном и Волгой. Вот, так что, конечно, это все исследуется. Ну, я говорю, что археологические раскопки в последнее время пошли на спад, потому что не хватает денег на финансирование экспедиции. Но научная работа, конечно, ведется, потому что за прошлые годы накопано столько материалов, которые еще иногда лежит в запасниках и даже не опубликован. Там еще работа и работа по его публикации. Чемало знахидок, які пережили часы, сберегаются в Запорізькому краєзнавчому музеї. Не одне покоління археологів прагнуло заглибитися в таїну, яка прихована в речах, що нагадують про життя сарматів. Найдавніші з них знайдені в середині ХХ століття. Це зразки глиняного посуду, який знаходився в сарматських захороненнях в долині річки Молочної. Хочеться назвати в першу чергу, археологів інституту. археологии от Рощенко Виталия Васильевича, который копал в Васильевском районе и во время раскопок на Саках, урочище так называлось, обнаружил сарматское захоронение вот с этими прекрасными вещами. Это одна из редких вещиц. Это водолей в форме баранчика. Это культовый предмет. Там была захоронена женщина-сарматка. Вместе с ней были бусы. Мы сделали целый набор таких бус, нанизали сами. Естественно, нитки не сохраняются. И и таких наборов у нас много. Вот один из них мы здесь показываем. Вместе с женщиной было похоронено еще и зеркальце. Зеркальце, к сожалению, очень маленькое, поэтому его плохо видно, но на одной стороне этого зеркала имеется тамгообразный знак. Тамги – это, я бы сказала так, приобретение сарматов. Если скифы создали государство, но при этом не имели собственной письменности, то сарматы – это население, которое пришло выдавив отсюда с этой территории скифов, но оно тоже ираноязычное, это родственники скифов, и оставалось всегда на стадии кочевания, вот у них были тамги. То, что, не знаю, может быть, другие археологи со мной не согласятся, но я считаю, что это предтеча создания письменности, потому что таких тамгообразных знаков уже более ста известно у сарматов. Я бы их сравнила с китайскими иероглифами. Это же тоже знаковое письмо. И здесь, в данном случае, у нас есть зеркало с тамгой, у нас есть сосуды, на дне которых имеются тамги, у нас есть великолепная стела, которая была обнаружена на территории города во время раскопа музейного археолога Виктора Федоровича Пешанова. Это вот стела находится в центре нашего зала. Ну и, конечно, благодаря вот этим тамгам можно выяснить, что оказывается это родовые знаки, которые ставились и на вещах. А на стеле этот знак, видимо, означал э, разделительную полосу, границу между разными родами сарматов, поскольку, повторяю, они были кочевниками, и каждый род имел свою тамгу. Зоя Харитоневна – археолог с великим досведом работы. Розповідає, що під час розкопок у Пологівському районі її археологічною експедицією був знайдений ось такий яскравий глечик з червоної глини. Усі ці речі були виготовлені в Малій Азії, а потрапили до нас певно завдяки торгівлі, яка активно здійснювалась між народами. Знайдені також золоті прикраси, які сподіваються ще побачать відвідувачі. Уникальные сарматские вещи были обнаружены еще в 1906 году в селе Янчикрак. Это под Васильевкой, как написано в книгах, что крестьяне случайно нашли клад. Но я думаю, что это был не клад, это все-таки было захоронение, которое было разграблено. А потом об этом узнали сотрудники Московского исторического музея, которые приехали сюда и сумели у некоторых крестьян выкупить эти предметы. У нас, к сожалению, только картинка. Вот там в центре изображение богини с шишкой и с птицей за плечом. Вот это Янчакракский клад, тот, что удалось спасти Сіон вашого в історію Зараз щасун демонструється в Московському історичному музеї. Багато науковців-археологів в свій час вивчали знахідки минулого, які збереглися в запорізьких курганах. Сармати відомо прекрасні воїни, про що свідчать реліквії тих часів. У краєзнавчому музеї можна бачити мечі, знайдені в руслі старого Дніпра підводними археологами. Частина знахідок, що є в експозиції Запорізького краєзнавчого музею, речі імпортовані за кордону. Під час Великої вітчизняної війни практично вся колекція музею загинула. І тому спеціальним урядовим рішенням експозицію було поновлено. Таким чином, к нам в музей попали речі з Краснодарського краю, із Дніпропетровська, Вот ці речі, які римського производства. светильники, вот бальзамарии из стекла, кувшинчики маленькие. Это все предметы римского импорта, которые были переданы нам вот в свое время, это 60-е годы. У нас по-прежнему работают археологические экспедиции. И одна из таких больших экспедиций, которая из года в год работает, это экспедиция Национального университета, которую возглавляет Геннадий Николаевич Тощев. Мы с ним очень активно сотрудничаем, потому что Геннадий Николаевич практически все коллекции, которые получает во время раскопок, передает в наш музей. И здесь есть очень интересное блюдо, вот такое глиняное блюдо, которое из этой коллекции. Здесь у нас есть еще один необычный предмет, который у многих вызывает сомнения. Вот этот якорь, железный якорь, но вот он тоже обнаружен в Днепре. И по утверждению нашего директора Георгия Ивановича Шаповалова, он сам участник подводных исследований, возглавлял в свое время эту экспедицию, он считает, что это тоже сарматского времени, потому что по аналогии он нашел эти же предметы. И это говорит о том, что сарматы не только скакали на конях, но наверняка у них были. І лодки какіта, на яких вони плавали, і, естественно, потрібно було використовувати такий предмет, як якорь. Сарматська культура зникла на тлі загальної кризи суспільств раннього залізного віку, коли загинув античний світ. На цьому епоха раннього заліза закінчилася. Та, як стверджують фахівці, скіфи та сармати зробили величезний внесок у розвиток світової культури. Очевидно, найважливіше значення їхньої духовної культури полягало в тому, що вона стала своєрідним містком між Азією та Європою, зберігши частину ознак ранньозалізного віку. Хоча сарматам і не вдалося подолати родоплемінну відособленість, консолідуватися в єдиний етнос і створити подібно скіфам власну повноцінну державу, вони активно діяли на історичній арені протягом шести сторіч, залишивши сліди своєї діяльності на величезній території. У західному Казахстані, при Уралі, Поволжі, по Доні, Калмикії, на північному Кавказі, в Прикубані, в степах України, Криму, Румунії та Угорщині.